Как справиться с заеданием эмоций, когда ноги сами несут к холодильнику? Используй технику 10 любимых дел, она поможет уйти от перееданий. Составь и запиши заранее 10 любимых дел, которые реально наполняют тебя энергией. Кроме еды, конечно. Вообще лучше не сидеть дома и быть подальше от холодильника. Сходить, например, на йогу или погулять в парке. А может быть, встретиться с подругами, порисовать, почитать или позагорать, подрыковать. Да неважно что, главное, тебе это должно действительно нравиться. Когда в следующий раз на тебя накатит и рука потянется за конфетами, доставай список и выбирай, чем себя отвлечь от мысли о еде. Очень скоро это войдет в привычку и заедание еды.